Монтируя ролик о приветах из дома, мое внимание привлекла уникальная фотография. Собака сидит и смотрит в небо. А потом я разглядела надпись на ее ошейнике. «Слепой мечтатель Бобби», что меня окончательно поразило. Его нашли слепым щенком, и вот уже несколько лет он счастлив в семье. Вглядитесь еще раз в это фото. Взор слепого в небеса. Знакомство с козлом. Жоржик. Так, да, как-то будет.